А в Первомайском районе в минувшие выходные собирали билеты на аттракционы. Благотворительную акцию устроили ради детей, которые не могут позволить себе покататься на каруселях. Организаторы акции собирали не деньги, а именно билеты. Купить их мог любой посетитель парка. Подробнее Екатерина Макаркина. Купить билет на аттракцион не только себе и своим детям, но и тем, чьи родители позволить себе такое не могут. Солнечные копилки установили в Первомайском парке. Мы очень благодарны инициаторам, организаторам за то, что вот они дают возможность дарить детям праздник. Мы с удовольствием присоединились, и я думаю, что участие это будет традиционным со стороны парка Первомайский. Акция «Улыбнись солнечному дню» проходит в России уже 10 лет. Ее организаторы – Ассоциации индустрии развлечений. Новосибирск участвует только второй раз, но люди поддерживают инициативу охотно. Почему? Ну, потому что свои детки. И просто я вижу, что не у каждого есть возможность там купить детям развлечения. И поэтому для нас, то есть, это не какое-то большое вложение, а детям приятно будет. За первые часы акции копилка билетов прилично наполнилась. Желающих сделать пусть и небольшое, но доброе дело оказалось много. И это, уверены организаторы, только начало. В других городах, где эта акция проходит, уже не первый раз проходят и различные благотворительные ярмарки, и какие-то мероприятия на сцене по инициативе парков с привлечением предпринимателей и социально активных каких-то. То есть эта акция на самом деле проходит уже в более широком формате в тех парках, которые их не первый год поддерживают. Мы пока только пробуем, пока ищем. Все собранные билеты пересчитают. Их количество организаторы акции удвоят и передадут в социальные центры и благотворительные организации. Екатерина Макаркина, Евгений Макаров, Новосибирские новости. Спасибо за то, что смотрите «Новосибирские новости». Если вы хотите оперативно получать информацию, подписывайтесь на наш канал. Ссылка внизу. А здесь мы разместили для вас интересное и полезное видео. Приятного просмотра.